Тут, походу, шестой начинает подстукивать из-за того, что давления не было. На последнюю шейку не хватало давления. Запусти. Вот сейчас с давлением все хорошо. Да, запускайся. Что-то ты проебал. Вот на холостые, допустим, его уроняем. Сколько оборотов? Это рабочие. Все, мотор по сути прогретый. И где-то идет стук либо шестой, либо пятый. Вот оттуда. Вот, допустим, прям минимальные обороты. То есть давление мы нашли, но у нас появился стук. Короче, Лёг, первопричина того, что мы вообще все это разбираем, была вот здесь. Засрало маслоприемник. Засрало маслоприемник, вследствие чего задрало маслонасос. Отъебнуло попутно вкладыш. Сейчас, не знаю, подвинем вкладыш и посмотрим. Дай бог пропадет. Просто. Вот она вся совокупность вот этого всего говна. Ну, риски есть, но они небольшие. По идее должно, блять, все пройти. Будем надеяться.